фольклорность и, да, и Ющенковские там фантазии и как-то вот, это не, не чувствуется ну, да, вот это вот с, с, модерн, с модерн, модерновым сознанием, что это вы направлены к завтра вы кодируете вчера и это не может быть ни национальной идеей ни на самом деле это вообще. нет это вообще Вообще, слово ды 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 я, например, была против слова Ну вообще, во-первых, когда говоришь слово "дыва" да, э ну я понимаю, я, я, я понимаю, а, тут надо сразу говорить о каких-то технологиях, почему, чем это украинское, в чем его чудо, в чем он такое вот? Оно прекрасно за счет чего? В культуре. Нет, я понимаю, что культура. Чего? Чем это отличается от поляков? Или от русских, или от литовцев? Они такие картинки точно такие же делают и скажут литовское культурное чудо. В чем фишка? Вообще изначально оно было украинской культурой. Ну хорошо, в чем фишка? Да, тут фактично правильно. Картинка просто не отвечает. Да я картинку убираю, даже называю украинская культура. Что это такое? Нема просто Ніхай, тут, дивіться, давайте я пропоную просто передивитися до кінця, тому що на деякі запитання буде відповідно в кінці якраз. Ми там будемо дуже стратегічно, а потім можна буде ще раз перевести і якраз кожний слайд окремо відчути від вас. Прошу. принципи роботи всіх Економіка у нас є, освіта у нас, безпека, закон, подальш, ну і так классно, вот так мы выделяем ценку хайленд души все все, только образное выделяние, а кеше требуем носить и напоминать, это то, что пока еще у нас не было. И как людям проявляется ну, еще такие доколлность? Я, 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 я не знаю, может быть, я сейчас такой просто плохой специалист становлюсь. Но мне, мне как бы я понимаю, что когда говорят стратегии ну какие-то, да, или вообще видение будущего, меня они должны каким-то образом мобилизовывать. Да? Я должен понимать, с одной стороны, свой ну как бы шаг завтра, с одной стороны, а с другой стороны я должен видеть перспективу. А тут это такие общепароходские слова, ну как, как такой, немножко маниловщик. Давайте будем вместе все духовно. Нет, тут с мы говорим Фундамент на котором будет уже э, формулироваться стратегии какие будут у нас. Фундамент если... для разумения. Я понимаю, но я говорю, фундамент невнятный. Это абстракция. Ага. Это пузыри просто такие. Ну, все правильно. То есть мы, мы идем сверху по пирамидологическим уровням, а хочется снизу с фундамента, потом рахнуть, и потом идти наверх. Спасибо большое. Ну, власна. дома знания меня и самой трансформации. Культура мы возначим, как канал э, проявления духовных ценностей и нас настроили на Так что в сфере э, распространении религии, да, что да, это было самое постоянное питание, вот, мы говорим, что на линии от вас на суду, мы лишь вера, религия это культура, да, и храм, и обрадовывается на, на материальном. Просто виникає постійне питання, бо я знаю, поставила ці Ми говоримо, що культура буває дуже різні, да? вона має пророблятися в сферах. Не рівні Культура сім'ї. на Зв'язку покоління така дуже гарна ідея. Одна з членів команди була висловлена, як ціль поставити кожен де його сім'я. Тут мається на увазі не так скоро народжувані стільки, а й те, що не має сродитися, що військ всі пристройні води, виховуються родина. На рівні громади. Це, це вічива культура. Власне, так, культура для діяльність громад забезпечує стали розвитку країни. Тобто оформлю, діяльність громад, тому що зараз отримала якісь там паростки на, на рівні от, принаймні, Києва, якихось кількох областей, власне, що це пішло на суттєві для економіки. Професіональна громадська відповідальність. В основному покладається на рівнях економіки, бізнесу, законодавства. Українські державної нації, духовної основи людини, духовна основа основою української нації щастя, любов і стина в цінності. Стали розвитками концепції для економіки, і власне Україна є простором і майданчиком для народження нових світових країн та зрощуванням унікальних форму суспільного життя. В культурі співіснування людей. На рівні державної нації це зразок культури дипломатії України. Зараз ми ще не маємо такого. Це міст міжнародними, це полікультурність власне, вміння співіснувати знов, які спосней І внаслідок цього стає приваблюємо українські традиції, гостинність країни, і це відбиває. На рівні займаються зі сферами. Соціальна політика та охорона здоров'я це в основу має бути покладено здоров'я духу і тіла, культура, і культура взаємодопомоги, тому такого волонтерства. На рівні освіти, культура А. Тут, в принципі, і освіти, і соцполітики. Це культура споживання, розвиток туристичного потоку, виховання цінностей, що сприяється мало культурському навчання житлогармонії спорту напрямок культура корпоративних відносин там прибуткові з галузі культури, до речі, на 11 позицій ставить мінімум 5% у малому ну, доходу бюджет де є культура. Хоча в Європі зараз це 8 і 10 в залежності від країн, але туди, правда, туди не відноситься. Основи взаємодії культур суспільства це закон проєктного на і захист культурної цінності та авторських прав. І, власне, Конституція це, має описати буквально цінності суспільства і зовнішню політику програми інтеграції наших творчих Ну, А на рівні національної безпеки разом має формуватися Національна дорожнім. Цінності був, власне, основні цінності. В основу стратегії допомогу покласти це духовність, як нових до розвитку душі, це цінність життя, як життя, в принципі, це цілісність. Оце цей момент і-і, тобто відмова від вибору або або, знаходячись між крайностями, вибирається і звідти співіснування і і крайності. Це, в принципі, було визначено, просто проводили дослідження певними групами і визначено між світами, між хвилями, між гребнями, між культурами як нацією, як особливість української нації. Відкритість, безумовно, як раніше, чирість, привітність до світу, відповідальність, причому за думки, слова, вчинки, перед собою освіта, гідність експертия допомага до себе та інших, воля, свобода, як країна вільних людей з високим рівнем самоорганізації, саме в такому контексті. Оце цінності потрібно покластися покласти вже в майбутньому. 先生。 Наслідок о, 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 взагалі політики, обмено розроблених і регіону стратегії, має бути можна бути українці, мати консультацій. Український немає про людей, це ефективний модератор перспективних ініціатив, це життя талантів, це простор добра міститності і це новий світовий центр. Звісно, не родини можна. Оце власне культурний код, який був визначений на моїй підставі вибіркових досліджень. Це сміливість і звичка під це вже констатація факту. Це бачити, але не приймати крайніщі, вміння тримати динамічну рівновагу. це той тобто, самий юнак, власне, символ ці цієї ознаки, ну і станські основання. Наприклад,

І Можна все це що в нас, це власне, це культура творення як якісного життя. Саме така фраза, говорить про те, що ми власне культуру розглядаємо ширше. Власне, Власна культура, яка має звідси народжуватись і задавати якісь тренди, це є культура існування людей, співіснування людей, і користь, безумовно, в культурній сфері, як такі галузі. Коротка назва, безумовно вона не подається без розшифровки або український щеплення. Кстати, теж доволі привабливий, але <клес> безумовно, теж без розшифровки він нікуди немає до класу. Ну, а це вже за 50 років, як якось набудували, умовно леживши слово медка, поки що не підібравши основы для да, разовки. Да, я понимаю. Но, видите, меня никак не мобилизуют. То есть мне скучно. То есть это э, э, общепароходские такие, общепароходские ценности, которые все говорят, и говоря, ну ничем, никакой особенности здесь нет, кроме того, что это на фоне рушников и орнаментов, и таких псевдонародных картин. Поэтому э, у меня, черт, она меня должно мобилизовывать. Когда говорится такая, какая, такая презентация, мне, у меня должна быть воникать хотелка и мечтал. У меня нет мечталки. Мне показывают картинку, которая может быть ну, в садок вышла. Ну, зашибись. Ну и, и что? Как? Причем здесь эта культура, это мета. Ну, садок вишневый, это ты, чеховский вишневый сад, который был. Что это такое? Ну, я не придираюсь к картинкам, друзья. Ну, ну, я ну, говорю, это важно, что я говорю целью, про вообще, про, ну, про, ну, по, важно, про, правда, про есть, месседж, есть, который... Вопрос заключается, и тут <сасширяющие> на самом деле национальная идея никакой, не бы ее не артикулировали. Потому что в чем ее особенность, в чем ее фишка, почему, что такого неожиданного или такого мобилизующего, вы могли ну, сказать. Ну, я, я об этом очень много размышлял, но у меня есть некие свои визии по этому поводу. Например, да, национальная идея заключается в том, что Украина как, как символ плодородия или там, матери, да, которая находится, да, там, ее все время раньше позиционировали как окраина неких двух цивилизаций. Сейчас она волей-неволей оказалась в центре геополитики. Но она еще породила какие-то новые энергии. И если сейчас она перестанет играть из себя альфа-самца неудачного, или, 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 или шлюху, которая не понимает, с кем пойти, да? а мать, которую, которая принимает готова принять в себя семя и рожать своих украинских детей, то, так, то есть ну, берегиня, мать, как по, по Гёте, Семейная женственность, суперлоны, любой термин там отобрать можно, то тогда это не конфронтационная позиция к миру. Тогда ты понимаешь, на самом деле на основе этой женской матриархальной системы ценностной, живородящей, гораздо проще разрабатывать концепции. Ну, например, да, там вопрос э, отсутствия технологических, потому что тут нет ни одного слова о технологии, что делает. Э, да. Визия. визия должна сразу да, Она да, да. сразу ну, должна вами, мобилизовать. Да, мобилизовать. Ну, Например, сейчас нет интерфейса Диалога с миром ну, Потому что любой сейчас Хотя есть интерес мира Но он быстро кончается Как известно все в мире Проходящее И о том, что мы такие волшебные и прекрасные Никто может даже и не подозревать да, Через два месяца Поэтому нужно отработать интерфейс, прием, чтобы те интересы, которые существуют у мира, у западного, да, он должен прийти сюда, потому что там есть и ресурсы, и экспертные. У нас, на самом деле, культурного продукта это большая иллюзия, у нас его нет. Это какие-то вы... Тут рассказываете какие-то... Э, Но через 7 лет у нас через все лет. Послушайте, <свят> это, это опять же технологические вещи. Для того, чтобы у нас не некому учить Некому, ну, собственно, технологии, технологии делания, да, как любой культурный продукт требует определенного, как это, уровня образования. А учить некому. Ну, нет у нас, нет. Поэтому единственный способ это открыться, да, чтобы это альфа-самцы наши, европейские, американские и русские, пусть осеменяют, пусть нас учат, пусть они вносят сюда свои, свои знания и рожают прекрасных украинских детей, да? то есть таким образом выстраивание э, новой технологии приема интерфейсного диалога с миром, ты выстав, оказываешься действительно центром мира, потому что все же как бы жмут свое пространство, это конечно открывает. Да? у вас есть этот термин открытость, но его нужно ну, как бы расшифровывать, понимать что Потом, перед тем, как вообще разрабатывать какую-то гуманитарную стратегию, или культуру и духовность вы то нужно сделать аудит э, плохих мест, то есть проблемных точек. Да. Потому, что, потому что от этого начинается, когда ты понимаешь сначала, что происходит, понимаешь острые точки, где, где вызов. Для этого собирается там, экспертный совет, который могут квалифицированно сделать и, кстати, с помощью тех же европейцев, из тех же, там, они, например, сталкивались с проблемами, например, Юго-Востока, да? Ну, промышленная зона, там, шахты с износом основных фондов больше 80%. Ну, как, ну, да, ну, это сейчас мы про это... В общем, мы понимаем, 80% износ основных фондов, никто их менять не будет. Не из-за того, что жадные, деньги, а из-за того, что ты просто выгоняешь людей. И у тебя получается такой социальный взрыв прямо в каком-нибудь Енакеево, Дебанцево или там, Донецке, неважно. Что с этим делать? Клювы Рог да, Днепр. Да? С этим же что-то надо делать, потому что 80% с каждым годом становится 90, потом Просто все встать. Это в ближайшие годы. И вместо э, вот такого садочка Вишнаева будут э, телеконы с алкоголиками и а трэшем. Ну, вот это вот гуманитарная стратегия. И тогда возникают вопросы, что делать с образованием, как абсорбировать людей, как куда их переориентировать. Сельское хозяйство. Ну, вы не знаете, не знаете, что то сельское хозяйство, которое развивается в Украине, оно промышленное там вообще люди не нужны. Да. Там, там, на самом деле у нас там 19 процентов, по-моему, или 20, 25, все, ну, все вложили. Ну, я не совсем с соглашусь, нужны квалифицированные люди. Их там нужно вообще мало. Ну, я просто из аграрной компании, то есть, ну, действительно, ну, те, ну, хорошо, да, допустим, процент там намного меньше, чем раньше. Ну, Америку, знаем, в Америке все, все которые производят гораздо больше, и, чем мы, да, угу. там 1% населения. Да, поэтому тоже понимать, что с этим делать, а да, куда там этих идти. Лишнее, там не лишнее, а то, что сло, сейчас у региона это, это разрабатывается стратегия. И в том числе гуманитарная культура там, экологической еды, там, био еды, ла, ла ла фермерского, там вот эти все радости. Но этим это гуманитарная стратегия, которая связана ну, в том числе и культура и так далее. То есть для этого нужно сделать этот аудит. Проблемы, точек. Но это нельзя делать самотужки. Вы можете сделать только какие-то пилотные точечки. Потом... Хорошо. Я, я сейчас же не Я, я, же не я, я оцениваю как это. Теперь, теперь следующий момент. Да? Если принимается вообще общая идея, что страна становится не мостом, мост, на мосту ничего хорошего не происходит. Кроме по, встретился и разошелся. Или подрался, или взорвался Поэтому ну, он, на нем созидательный. Ничего нельзя созидать. Он проходная. А? Как связь. Еще раз, как связь, ты на фронте сидишь, на тебе ничего не. И как всегда зона конфликта. Лучше быть центром, потому туда все приходит. Нет, не мост. Вот сейчас, например, Людей вытесняет из их пространства. Если себя спозиционировать не как диссидентское пристанище, а просто слушайте, вот хотите там делать что-то. Да. да, но опять это нужно подготовить, это пространство. Мало декларировать, и это нужно делать сейчас не через 7 лет, а делать сейчас. И это будет очень тревожно звучать например, для нашей псевдопостроительства квадратных патриотов, чтобы такой же диалог с русскими, когда они тут нас там отрезали кусок Крыма и сейчас там пилит до да. Тут нужно научиться в себе держать эту, как это, силу, да, силу, уверенность и достоинство. То, о чем вы пишете, ну просто не на что, ну как не в моем... Не, не понятно, на что опираетесь, да. Не да. Есть понятие мечта, да. У нас на самом деле удивительная э, как, ситуация сейчас, что Украина получила вдруг возможность мечтать. Украина и украинцы. Раньше мечты не было. Да? Ну, было были хотелки такие непрагматичные, но мечты нет. сейчас есть предчувствие какого-то будущего. Но оно быстро проходит. Это всегда, если не ежедневно трудиться. Потому что рабское сознание, самое страшное, это враг, не Россия, самое страшное враг это раб. Внутри.